сейчас я нахожусь на поляне ниже плотины вокруг признаки осени золотой вокруг шикарная природа красота неимоверная как по мне лес уже не такой густой как летом уже солнце пробивается сквозь листву и вот это вот начинающаяся прозрачность, она придает лесу свою неповторимую красоту. Вот сейчас я спустился к реке, ниже плотины. Вот так плотина выглядит. во всем своем величии. На берегу Донца деревья покают явные признаки золотой осени багрец и золото все чаще и чаще попадаются нам на глаза самое прекрасное время для путешествий